На природе можно найти барометр для бедных. На самом деле это растение Анагалис арвенсис. Когда становится пасмурно и приближаются осадки, цветок закрывается. Простой, но не самый точный способ предсказать погоду. Здравствуйте, это прогноз погоды на АТВ. Я, Дарья Белева, расскажу, что нас ждет за окном в четверг, 16 марта. Как сообщает Гидрометцентр, по северным районам облачно. Днем небольшое потепление до -4, а ночью по-прежнему -18. Ожидаются сильные порывы ветра до 10 метров в секунду. В южных районах солнечно с потеплением. Днем температура воздуха поднимется до -1, а ночью до -15. Порывы ветра до 10 метров в секунду. В Улан-Удэ тем временем солнечно. Днем -1, ночью -14. Порывы ветра до 7 метров в секунду. С вами была Дарья Белева. До новых встреч! Улан-Удэнский ЛВРЗ приглашает на работу слесаря по ремонту подвижного состава, слесаря-электрика по ремонту электрооборудования, токаря, маляра, дефектоскописта, рабочего литейного производства. Опыт работы не требуется, обучим каждого. Компенсация авиа и железнодорожного проезда, санаторно-курортное лечение работников и членов их семей, отдых детей в детских лагерях. Адрес: проходная ЛВРЗ, улица Лимонова, 2Б.